Водопад Косорора и его окрестности. Достаточно опасное место в период дождей, потому что они скрывают уже некоторые проходы по бревнам. Нажму на паузу, чтобы перелезть. Проход, казалось бы, легкий, но камни очень скользкие. Приходится держаться руками. Тут более-менее еще ничего. Это уже по возвращению в такие места. Проход стоит 30 песо с носа. За такое удовольствие. Спускаешься по 500 ступенькам. Да, можно еду с собой взять, перекусить, отдохнуть. В некоторых местах поплавать. Фотки поделать, но видео, конечно, продуктивнее, интереснее смотреть потом. Honey, how to say in Russian, hello my friend? You remember? Right. You will be a star of YouTube, okay? Привет, мой друг. Как дела, мой friend? Он даже туалет имеется. Хотя тут можно все дела сделать буквально в кустах. И тут, я так понимаю, раньше была какая-то тропинка более такая интересная. Все это почему-то разрушено, не восстановлено. Надо будет спросить на выходе, что явно была какая-то конструкция. Из всех водопадов близ из всех водопадов близ Думагети, это, мне кажется, самый интересный. Самый большой точно. И с небольшим таким каменистым приключением. К самому водопаду тоже можно пробраться, посмотреть прямо вблизи, как вода уже падает. Ну, естественно, я думаю, плавать там нельзя. Опасно очень. Какие-то камешки проходим. Некоторые камни шевелятся, а некоторые из них скользкие.
подошва у меня со слабыми грунтозацепами, так сказать. Тут такие джунгли. Кустик. Ну, вот в таких лужицах можно и поплавать, я думаю. Не знаю, насколько тут глубоко. Освежиться. So you can run and jump in the end, okay? Like in Aladdin. Honey, it's dangerous. I know, I know. You saw Aladdin? Yes, I played in this game. Dandy and PlayStation 1. Maybe PlayStation 3 also. If you want, I can show you. Honey, I still making video now. What you said? I can do like this and you walk. Ah, no need, No need to film. no need. I want to hit my face. Yes. Maybe someone want to find me in the future, not now. Oh. Careful, Bunny. It's slippery. Yes. Oh my god. Прям. Не, ну нормально тут, конечно, погулять, размяться. Но это вносит определенную изюминку при посещении водопада. Такие вот есть опасные участки крайне. Оп. Прямо борьба за жизнь сейчас была. Вот такие прикольные деревья. Это бамбук. В принципе, умеючи можно перебраться с помощью него на другую сторону. Я уверен, местные это умеют. Еще одна беседка. Старинной традиции, ее надо обойти. А, не, ее не надо обходить. По старинной традиции ее не надо обходить. Я перепутал. Ну и все, лестница наверх такая. Уже особо ничего не интересного.